на самом деле она существует только в недостатке информационной составляющей мы эти вопросы обсудили определили цели задачи и направления и я убежден что э, по принятым решением по протоколу нашего круглого стола мы сделаем по своим ведомствам определенные приказы я хочу э, еще раз подчеркнуть, что все про, про, процедуры, э, со, со, согласно ка, ка, которых э, областной совет принимал э, ре, ре, решение и полтора года назад, и э, в январе этого года, они были строго регламентированы действующим законодательством у у Украины. Да, на сегодняшний день действительно некоторые, опять же, хочу некоторые общественные организации, которые, ну, наверное, слабо представляют себе вообще технологию до, да, до, да, до да обычаи, э подали в суд для того, чтобы э, отменить решение областного со совета. Но э, я думаю, что суд всесторонний изучит и примет то ре ре решение, которое он считает правильное и за законное. Добыча любого полезного ископаемого – это достаточно рисковый инвестиционный проект. Что касательно добычи, э, да, действительно, риски есть. И если взять мировую практику, это относительно площади, я вам скажу, там 8 тысяч квадратных километров. Это не говорит о том, что будет добываться на всей площади 8 тысяч квадратных километров. Это говорит только о том, что где-то порядка 25-процентный, 25% площади будет задействовано в инфраструктуре по добыче э, углеводородов.